Вначале своими краткими впечатлениями о прошедшей игре поднимет, поделится главный тренер профессионального футбольного клуба «Сумы» Юрий Николаевич Ярошенко. Пожалуйста, а потом ваши вопросы. Потратить. Добрый день всех специалистов, журналистов. Поздравим с началом чемпионата второго круга. Поэтому... Хорошая публика сегодня собралась. Во-первых, радостно, что болельщик пришел на трибуны. Это одно. Ну, и постарались, в общем-то, чтобы игра соответствовала статусу, знаете, когда любители футбола смотрят. Поэтому, наверное, и игра понравилась. Она такая была сложная. В первую очередь это для нас. Почему? Потому что команда Зирка очень опытная футболисты. На сегодняшний день, наверное, реально команда, которая претендует на попадание в высший эшелон. Поэтому мы постарались, в общем-то, использовать глубокую оборону и с быстрым выходом из обороны в атаку. К сожалению, у нас это в первом тайме не получилось. Вот, и допустили такую детскую ошибку. Опять же говорю, есть на то причины. Все-таки футболисты у нас очень молодые. И, в общем-то, не осознают тот эпизод, игровой эпизод, где, в общем-то, надо уверенно и четко сыграть. Тем более, мы говорим, есть принципы организации игры, оборона, средняя линия атака. Ну, будем учиться, будем развиваться. Так что, вот такие впечатления. Ну, и хочется поздравить хозяев с хорошей, в общем-то, организацией игры. И... Тремя очками. Спасибо большое. Вопросы, коллеги? Скажите, было видно, что команда начале второго тайма добавила, чего и о чем мы говорили в перерыве? Ну, вы же знаете, что, естественно, мы готовились на матч. У нас тактика ведения игры была. Первая тактика, первый вариант. Это, естественно, сыграть глубоко и постараться, в общем-то, не дать сопернику использовать свои сильные стороны, качество, скорость, быстрота. Ну и постараться наоборот выбежать. У нас это не получилось. Мы, в общем-то, проигрывали первый тайм. Нам надо было тактическое построение менять. Мы его изменили, добавили агрессии впереди. Поэтому, в общем-то, и достигли, наверное, каких-то улучшений в организации атакующих действий в стадии атаки. Но хочется, чтобы мы, конечно, еще лучше в этом плане выглядели. Опять мы говорим, что молодая команда времени у нас очень мало, и мы требуем от нее, наверное, слишком много. Ну, футбол мы будем требовать, они должны совершенствоваться и двигаться вперед. Еще вопросы, пожалуйста, Жень. запитание, как и что там Ну, я сразу со второго начну, что я как бы в работу арбитров не вмешиваюсь, поэтому ну, приняли такое решение, приняли, ради бога. Вот. Это опять же покажет только, знаете, когда съемку мы посмотрим, увидим, было ли там пенальти или не было. Это такое дело. Вот. То, что со взятием наших ворот, пенальти мы получили в наши ворота, опять же, говорю, здесь неопытность в первую очередь, хотя, опять же, на мое мнение, я не оцениваю там судейство. На мое мнение, что игрок, именно опорный полузащитник Игнатенко Саша, неправильно расположился перед своими воротами, пошел, начал читать на опережение. Надо было перед игроком расположиться, не дать прецедента для этого момента. Он, к сожалению, это позволил сделать. Дальнейшее, конечно, он из-за спины уже выбивал мяч. В это время касание получилось игрока. Ну, так решил судья, поставил, в общем-то, пенальти. Ну а то, что по газону, газона. я вам скажу, прекрасно. Для этого времени года мы вчера, в общем-то, предыгровое занятие проводили. Действительно, приятно, что состояние газона в великолепном состоянии можно было комбинировать, играть. Поэтому я очень-очень этому рад. Ну, в первую очередь хочу поздравить всех с началом весенней части чемпионата, всех болельщиков, всех людей, которым клуб. Звезда, не безразличен, поэтому поздравляем. Также я хотел поблагодарить сегодня всех болельщиков, потому что действительно на первую игру очень много собралось и радует то, что очень много, скажем, деток было. То есть это говорит о том, что популяризация футбола в Кировограде все-таки растет, поэтому это положительный факт. Касательно самой игры. Значит, мы, в принципе, изучали соперника, просмотрели много игр. В первом тайме, в принципе, все, все, то, что мы запланировали, нам удалось. Единственное, кроме тех моментов, которые мы не смогли реализовать. Мы понимали, что первые игры, они всегда сложные. Команды функционально примерно все в одинаковом состоянии. Тут уже у кого, как скажем, будет больше и желания, и везения. Вот. Мы в первом тайме имели еще моменты, не смогли их реализовать. Был хороший момент у Артема Щедрова, бежал один в один. Был хороший момент у Гриши Баранца, упал в перекладину. Ну, хорошо, что забили, как говорится, в первом тайме. Вот. А с 60-й минуты, конечно, мы немножко инициативу отдали команде соперников. Тут надо отдать должное им, что они тоже не сложили руки продолжали все-таки играть свою игру. Я думаю, что где-то у ребят такая немножко степень ну, как боязни, может, было того, что там где-то пропустим. И вот э, где-то не получилось то, что у нас запланировано. Ну, слава богу, забили второй мяч, и после второго мяча как-то немножко оживились и еще создали моменты. Хороший был момент у Андрея Бацула, также попал в перекладину. Ну, это футбол. Вот. Мы сегодня добились результата, двигаемся дальше. Коллеги, вопросы? Да, здесь надо отдать должное нашим работникам. Они все-таки в таких тяжелых поводных условиях. Два дня шел ливень, дождь и привели конечно газон на сегодняшний день мы считаем что это идеальный газон потому что действительно и грунт держит и не вырывается трава и ну, вообще качество поля тут надо отметить действительно очень хорошее поэтому большое спасибо нашим всем людям которые обслуживают стадион это большое дело еще вопросы с нашей командой. Ну, тут я бы не хотел кого-то одного выделять. То есть, в принципе, понравилось то, что мы, например, первый гол, который забили, мы забились с той ситуации, которую мы отрабатывали на, на, в недельном цикле. То есть мы работали в верхнем прессинге, у нас это получилось, мы сработали и забили гол. Вот это понравилось. То есть были еще такие моменты, Повторюсь еще раз, что не все у нас получилось. Но где-то, я думаю, что сказалось волнение. Первая игра, все-таки пять месяцев мы не играли при родной публике. Думаю, что в дальнейшем появится уверенность и ребятам будет легче. Знаете, сейчас все равно над каждым висит такая ответственность за результат, потому что, ну, так как перед нами стоят задачи самые высокие, то вот, вот эта вот боязнь немножко и помешала. То есть я думаю, что игроки Сум, немножко команды суммы немножко были в этом плане спокойнее. То есть у них, они, я думаю, что будут в серединке турнирной таблицы, они и вниз не опустятся, и вверх. То есть вот не функционально, а именно психологическое состояние их было более спокойно, равновешено. А у нас вот все время давило, что вот не проиграть, результат, результат. Я думаю, что это еще скажется не на одной игре, пока у нас вот не... действительно мы уже будем видеть, что мы результата добились, когда с нас эта гора с плеч спадет. Я думаю, тогда ребята окрыленные будут намного лучше и выше показывать качество футбола. Вопросы, коллеги, и еще, если позволите, у меня два вопроса. Сергей Ильич, первый вопрос. Сегодня дважды э, Роман Локтионов э, сыграл, как заправский защитник выручил команду. Это вы отрабатываете то, что он должен страховать? И, и вот один раз он выручил братарей, второй раз головой вынес с линии ворот. Это первый вопрос. Э, да, кстати, во втором моменте он ценой травмы, с, э, потому что там сейчас, скорее всего, поедут его в, в больницу, там э, разорвали... Э, мышечную ткань там скорее всего что ему сшивать придется на икроножные мышцы когда он выбивал вот сворот момент ну а то что вы сказали как защитник сработал ну действительно мы понимали что два два центральных защитника у сум рослые ребята они будут включаться при стандартных положениях в атаку но у нас скажем, дефицит высокорослых игроков, поэтому Роман возвращался со своим соперником и отрабатывал так, как должен отрабатывать любой игрок. Поэтому он просто выполнил те функции, которые требуются от нападающего при оборонительных действиях. Поэтому... И второй вопрос. Две необязательные совершенно карточки. Одна у Гавалева, вторая у Лупашка в середине поля. Это чем вы можете объяснить? Ну, тут не знаю, пока будем анализировать. Конечно, это для нас потери. Это, насколько я понимаю, тот и другой пропускает следующие. Игры. Да, то да? есть мы действительно эти два игрока в следующих играх нам в следующей, в следующей игре, игре, с да, Тернополем нам не поможет. Но у нас есть в обойме футболисты, которые могут их заменить. И я, я думаю, я уверен в том, что будет все хорошо. Вот. но жизнь покажет. Конечно, немножко расстроились, что получили карточки, но в то же самое время будет шанс другим футболистам проявить себя на футбольном поле.